9 вересня на базі спортивно-оздоровчого комплексу пройшов четвертий заключний тур спартакіади основних підприємств Державного підприємства Східний гірничо-збагачувальний комбінат, в якій взяли участь команди гідрометалургійного заводу, ремонтно-механічного заводу, а також Смолінської, Інгульської та Новокостянтинівської шахт. На базі яких пройшли три попередніх тури змагань. Команди змагалися у наступних дисциплінах: стрільба, мініфутбол, пляжний волейбол та настільний теніс. За результатами чотирьох турів, переможцями спартакіади стала команда ГМЗ. На другому місці команда РМЗ, третє місце посіла Смолінська шахта. Ми максимально культивуємо тему спорту і підтримуємо її. Ну і собственно не дозволяємо допустити таку ситуацію, щоб стадіони були пусті. Поэтому сегодня действительно у нас спортивный праздник, он приурочен и всеукраинскому празднику физической культуры и спорта. И мы, я считаю, достойно его сегодня встречаем. Поэтому в планах комбината, безусловно, эту тему развивать. Сейчас мы преимущественно занимаемся ну, сезонными летними видами спорта. В ближайшее время, я думаю, что даже раньше положенного срока мы запустим бассейн для того, чтобы и желтоводцы, и работники предприятия могли бы посещать его и тоже поддерживать свое здоровье. Разумеется, будет развиваться, и мы поддержим те секции спортивная, которая есть у нас на комбинате. Поэтому эта тема, безусловно, будет максимально поддержана комбинатом. Финансовая сторона совместно решена с администрацией предприятия, то есть в плане выделения так называемых денег на культурно массу спортивную работу. Практически все мероприятия, которые проводятся вот и сегодняшние, они финансируются за счет вот этих совместной сметы. Поэтому и ежегодно это выделяется, ну, где-то порядка до полумиллиона, может, так сказать, лучшие годы денег. Я думаю, мы и надеюсь, что уменьшения в этом плане не будет, и мы и дальше будем продолжать эту важнейшую работу. Поэтому наши активно профсоюзные активисты работают, то есть в каждом подразделении есть общественные у нас инструктора которые отвечают за организационную работу внутри коллектива, за то, чтобы готовили команды, чтобы коллективы, спортивные коллективы всех подразделений ВОЗГОК активно участвовали во всех соревнованиях. Начальник спортивного відділу Олександр Нежура зазначив, що заняття фізкультурою та спортом з кожним роком стає все популярнішим. З кожним роком годом кількість займаючихся в нашому спортивно-здарительним комплексі, і особливо людей пожилого віку. Достаточно сказать, как пример, группа оптимист, которая ходила 13-14 человек, то сейчас их 38-40 человек. Это женщины, которым за 55 лет и до 80 лет. Вот эта группа ходит и вот в таком количестве. Поэтому, наоборот, увеличится. Это нас радует, естественно. Немножко нас огорчает, что меньше молодежи. Вернее, они приходят, но и быстро уходят, потому что наша молодежь... К сожалению, не привыкла трудиться, получив нагрузку на тренировки. Она думает, что пришел сразу в какой-то вид спорта и сразу достиг определенного результата. А здесь нужно, как говорится по-народному, пахать, потеть, слушать тренера, выполнять все то, что ему говорится. Но вот на это их силы воли не хватает. Я прежде всего хочу еще раз поздравить наших желтоводцев с Днем физической культуры и спорта. Всегда я говорю, пожелать им прежде всего здоровья. Здоровый человек легче справляется с проблемами, которые встречаются в жизни. И благополучие в семье лучше, если здоровый человек. И меньше по аптекам, по врачам ходит. Поэтому здоровье, еще раз здоровье нашим желтоводцам. Ну а я всегда говорю, приходите, пожалуйста, в наш спортивно-здоровительный комплекс. Здесь можно и футбол, и волейбол, и настольный теннис, и легкая атлетика, и тренажер тренажерном зале, и группы здоровья различного направления, и связанные с дыханием, и связаны с танцевальными программами. Вот. Поэтому бассейн в Найберег, как всегда, мы откроем, куда тоже наплыв, нужно сказать, с каждым годом все больше и больше увеличится. Поэтому мы найдем для каждого из вас место, в зависимости от вашего возраста и от вашего физического состояния. Но никто... Не буйта біжен. Уйдіть відсюди довольними, ви самі почувствуєте, як це здорово, якщо ви неділю три рази будете хоча б по часу уделяти внимание своєму здоров'ю. Окремо Олександр Нежура зупинився на роботі зимового плавального басейну та, зокрема, секції плавання. Секция плавания уже работает, буквально даже вот пятницу уже было собрание родителей, уже набраны три группы детей, идет дальше набор, и она, естественно, будет теперь возрастать, возрастать и так дальше. Они в этом сезоне летний ездили на Севгог бассейн и месяц были там, все время ездили туда, проводили тренировочные занятия, поскольку, вы сами понимаете, у нас летом летний бассейн не работал, он, правда, не наш, городского дело народа. На образування ну, тим днем, я не Тому на тім не робота. Потому ми орендували на сівгоки, і наші групи, котра за час по плавню, їздили літом на сівгок полтора місяця, і тепер, сід час уже приступили к тренуванням в СІЗО. Я имею в виду осінь. Зима генеральний директор комбінату Олександр Сорокін зазначив, що оздоровлення дітей у зимовому басейні проводиться завдяки плідній співпраці з ХІДГЗК та міської влади. Это наша как бы, совместная программа, то есть мы возгук предоставляет базу тренеров, значит несет расходы, связанные с обеспечением этого, но и в этом участвует и мэрия и исполнительный комитет, поэтому безусловно я, я глубоко убежден, что это в общем-то серьезное как бы, направление и развитие здоровья и поддержки у наших детей, поэтому это непременно будет продолжено.